Ознайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Це однакова хня, однакова, візде вона Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи. Так, документів небагато документів на транспорті засіб є. Звісно. Ну, все. Є. <реш> <реш> Физическую силу он будет застосовать. Вот вы пишите физическую силу там, где надо ее застосовать, а не против инвалида. Силы. У вас -Б. На голову, да. Ты вот мужичок, я не пойму, ли что. Фу, блядь. Дим. Дальше им. не ну так, подними его на ноги. Подними их, я им болит, вы что, Да Так, подними его на Тайстан, ну что ты робишь? Ай! Вытян, а руки дайте. Покидайтесь. она да, тут пластина, вы ему не выгорнуты, сломайте вытян. ей сейчас. Ну, что за бред? <таспорщик> да дай, встану, не ломай руку, мне, ты можешь быть человеком. Фу! Жестко, дай встану, один из наручников и, наручник и Нет, поехали, хорошо? Наручники, потом ну, у рука поломана. Сначала наручники. Я не Ким, пон... Скажи, Крим я задержан. На, забери мне телефон, чуешь? На, и снимаемся до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я. Нет. Один наручник. Сначала а потом встанешь. Да не ломай руку. Ты можешь не ломать руку? Я можешь... предупреждал много раз. Чим? Что ты предупреждал? Ты вообще не предоставил. Да руку назад, а не руку не ломай. Глянь-то люди инвалида войны ломают, мусора ебать.